Раб. Раб. Успокойся! Вставай! Ты князь! Ты князь! Ты князь! Князь, Еще? я князь. Еще? Я князь. Віват тебе, шановний воєвода. Какие вести ты привез? На жаль, я засмутить повинен буду князя. У бойці з пішалегами загинув батько Владимира, князь Святослав. Як это отбылось? Там на Днепры, каля порога у самых знянацку налетели пешаники. Дружина была стомлена и побили усіх, а князю головой отсекли. Щиро поздравили себе чару, и шары гэтай их не п'е вожак. Что у княжестве кто сел там на посад? Там Ярополк цяпер. Бо ён старэйшы. Загадаў братам сваім малодшым, каб усе прынеслі перуну сваю ахвяру. Ахвярай быць павінен чалавек юнак прыгожы, самы смелы воін. Ён будзе Святославу там служыць. І гэта для Владимира загад. Але Владимир клялся новгородцам, ахвяру всіх богам больше не приносить. Як же теперь порушить слово князю? Парушыць нешта трэба. Альбо слова, ці волю брата. А гэта ўжо да бацькі непавага, да мёртвага. За гэта можна і пасад згубіць. Ты не страшней зубить людей повагу! І хіба людзі могуць паважаць, любіць ці шанаваць таго, хто зверху? Яны баяцца могуць, як сабакі. Ты моцны любіць, слабы загрызуць. Ахвяраваць кагосьці давядзецца. Хрысціяне ў Новгороде ёсць? Так, есть. Кто-нибудь з іх ахвяру хай будзе. Але Владимир обяцал. Хай стане Владимир под жиром ахвярная. Ты что, коли выпаде? Не выпаде! Подумай, подумай. Скоборуху подкуй. Хай он сляпым прикинется и тягне сумленно до ахвярного слупа того, кого ты скажешь. Але князь не пойдзе на харман. А навошта яму ўсё ведаць? Гэта толькі мы. Мы, слуги князькія, хлусіць заўжды павінны. Мы грэшныя, а князь заўсёды чысты, сумленны, светлы для ўсіх, як Бог. А што ж без нас ён гэткі чысты змог? А тут ён першы прыклад показаў. Пад шэрабе ахвярнае сам стаў.
Народ отважный, светлый, чистый люд. Вы выбрали меня. По вашей просьбе я теперь тут княже. Алена у нас звалилась беда. От нас мой брат Ахвяру потребує. Кап князю в княжестве мертвых послужить. Я обещал, что поле, а николи, покуль я князь, Ахвяр людских не будет. Теперь я князь. Як князь, я сам приму решение. Себе в Ахвяру лепей принесу, а слово не порушу. Синелся, дрожите. Стань, тепла и крепко растирайте. Я не могу. Давай сюда. Пей. Где я? У палаты. А я тебя звать. Меня зовут Правнеды. Князю, монаш. Иди за мной.
Як ти в цю війну нирнула? Мене туди мой батько підпіхнув. У наш на гроші ён позичив і мною розлічитися захотів. Замуж хотів вийти? Без твоєї згоди це страшний грех. Перед богами да й перед князем. Не можна без кохання затяжарить. Ярил кривда, і он за це ударить. Чи вон жениться хоче? Гэта гвалт. Як називати тебе? Любава. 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 Ты задумала утопиться? Что ж было робить? Покуль живая, дык тюн паскудный от батьки не отшепится ніколи. И он супокоится, як только я помру. А ты выйди замуж, а пасля зробиш что-нибудь, каб ён раней порис сам околел. Старый кабель, а? Бач, ты хочешь девку. А ты кохаешь інших? О, не, раней з Ярилом треба жениться дівчині, а кохать хлопцов після. Все зладится, все будет своим часом. Ты будешь жить со мной. С тобой мы до Ярыла пойдем разом. Пошла града, урочища. Межа чужого князства. Там владание князя Рогволода. Что ж, наша лень. Сбегу чужое княжество. Их княжество все лясы. А мы догоним. Богато! Богато сегодня забыли дичины. Вон солнце ружевее, хутка ночь. Дружина заслужила отпочинок. Шарку меду. Отвести привал. Я Привал! Привал! Возьму от гэтым схилом! Ты погляди, а? Что это рулить? Женится с Ярым. Кого ты лепш? С мужами жить было. Как муж я жадан! И был жадан! Тут люд больше дикий, тем больше сумный. Пошли, пошли. Иди, я погляжу. Добре. Будь суперником Ярыму. Иди, я там.
Ты з людей, ты дух лесной богини. А ты откуда? Ты Бог, ты человек? Светлее все науколо. День надоходит. Так недавно ж наступила ночь. Своим з'явлением ты ее прогнала. Я солнце бачу. Не подходит. Не добро я тут себе сестрила. А лес устрать усё життя хотела. Не треба не! Глядіть, я рила. Ягоди, нож, жонка да яго. Разумный, хай не подгадает. Что ты зробив? Ён люто покарає. Я покараю. Хай хоть и заб'є. Я покахав. Я її. Куди ти? Почекай! Скажи своє ім'я! Моєю будеш. Да ти уж моя. Ночка добрая. Ночка светлая. А не люблю. Последние дни коротить починають. Я князь! Сюди! Потрібна допомога. Чим помовчи, ми можемо, князь. Денис устрелил только что девчину. А, ты тут что, не княжа? Полный лет! Нет! А я твою зовут? Я не летую. Так это откуда она? Неведомо. А яка Яна? Я не пам'ятаю. Ну, та ти обов'язково знайдеш, капітан. Яна незвичайної прихожості. Та не це моя фотка. Якою була я на колісі 30 років назад, коли мела груді і не мела злості, а зараз усе наоборот. На мову усі дівки полоцькі пригожі. Знойдеш! Знойдеш!
тады явила. Може, гэта сон. І хутка я у полацку прачнуся. Не трэба. Хай не знікне ён. Няхай я сплю. Прачнуцца я баюся. Вітаю дядьку лепшого на свете. Мой блуде верный, дай тебе обнять. Намаз? До вас по сердцу, службой к Рогволоду. У Полоцк вестки важные везу, однак сябрам ранее их треба ведать. И я, загнавши верного коня, празднов город скажу до Рогволода. Для ног до ушей, да коротей до сердца. Прими нашу любовь, мой верный друже. Князь Владимир для тебе, як сын. Я сподяюсь, он и сам доключится. Не сумневайся. Для князя Ярополка ты слуга, а князю Владимиру ты батька. І незабаве прийде час такий, як батька будеш ти вшанований. Виват? Віва! А зараз ти даєш. Ми про новини поговоримо потім. Старейшие твои браты на полдне, который год грызутся между собой, а Новгород мацнее с каждым годом, пошане, убогати и в светле. Ты змрочный, як голодный, сумы. Я справді, направду з голоду помукалі, я ще раз не побачу. Ти обіцяв знести. А я? Ты загадал, Раби, что я жадаю. А что жадаешь? Ты не знаешь сам. У тых на стенах 10 палачанок мы справили для себя. Ты отсылал за перепутку на народу дальше. Ты, перепивший меду, может, жизни. Ты пирожницу дикую зустрел. Ага. Як з князем розмовляєш ти? Як дядька, як твоей матуль, родный брат, что неколи в маленстве тебе нянчил. Вспомнив. Нарешті, ну, Очі. В очі. що в очі? Як у матері були. Яни ласкаво в серце мне глядели. Малуша вельми ясний позір п'єла. А коліну якого? Я не ведаю. Учинена правда була. Здається, не учим. Було ж купальне. Знайди я є. Послав я два отряди. Капеда ли никого шукать? Давно б зайшли. І тим не менш шукають. Знайди я є. Земля и небо ведают. А девки можно сердцем захворать. Але как это? Знайди я є. Ты это как шмурец? Знайди. Не вартой смерта. Что казать про князя? Знайди я є. Знаете, я ее. Давай теперь кажи, какие вестки ты привез? Князь Ярополк
святополк послал меня до князя Рволода. Ага, так. И что? Опять он подавал любовь. Который раз приходжу до тебе и плачу клянок твоих ярых. Какой той ночи ты мне подослал, чей поцелунок сердце мое сушить. Хай знойдется, коли він человек, а коли дух, няхай душу покине. Ён мне и Бог тебе, и уладай. Прими, ярила, стиплый этот дар. Буду охверовать. Это так. Останьте, я рылу. Он подобал мою дочку. Теперь у меня все идет дома. Как жито уродила, и скот дал приплод. Господи, вот той, что кормит нас, зроби еще раз ласку и покажи щедроту люду своему. Князя, добрый князя, ты нашел ты ту, что шукал. Это вы. Не знайшов. Обовязково знаете, Сергей, что это? золотые замушнички, дородок Ярилу от Дерчины. Да! Ну что? Князь! Дай сюда. Пошкодуй! Ну, загадай, что хочешь. Хочешь, забрыву скокну, хочешь, двину переплыву. А хмеру я чапать не буду. И ты не чапай. Не чапай! Я познал их, я набыла тут. Боги, вдячний вам, вы подарили мне знак. Не чапай, Ярила покарає. Колись карав Ярила за любов. Не чапай! Ярила покарає. Покарає! Ты, князь, альбо блазню. Ты за новгородский край отказный, и за тобою тысячи людей, а ты развел тут хуленькие каханье. Ты кто, Владимир? Князь Тискомаров! Над княжеством набрияла небеспека. Но тебе тут золотко дурить, шукайте девку, что побачу голой. Молчи. Ты не буду я молчать. Я вырос твоей матью при унижении. Я и погорчаю. Ты, заправды, кто поважать ключницу повинен. На вот тады, коли я любил сам князь. Ты, мать, не чапай. Моя сестра и твоя мать народила князя. Тебе. Ты только князь, ты только на полову. А Святослава, князь, самолучший, ключник, ключник, ключник!
Так, ключник. Ключник. Ключник, як і ти. Ты не племянник. Я давно не ключник. Я прось тебе, вельможи стал. И я зроблю все, как ты зробився. Князем! Добрыня, что отбылося? Брат твой, Ерволк, послал гонца до князя Рахволода. Так что? Его дочку за жонку хочу взять. Нехай бере. Та ти зусім зіхнувся? Пад Ярополком зараз полдень, а ён замахнувся зараз на нашу помощь. Долучить тепер полость до себе и Новгород коли-небудь долучить. Покуль конец у нас, тебе потрібно послать сватов до князя Рахволода. Раней зробить потрібно пропанову за Ярополка. Все. Покинь меня. Ты разумеешь? Довольно! Тут, князь. А? Жениться треба. Так женися сам. Мне жонка зусім іншая потрібна. Хто ж голову тебе так задурив? Я її чекать. Я її чекать. Тут буду. Добрыня, а я чакать больше не могу. Я затримався. Ярополк спитає, чому його такі марути сват. Я все, що мог, зрадів, розказав. Поеду в Полоцк. Дякую. Яще. Загад от Ярополка строгий маю все розказати про народження князя. Капрах Волод мог ведать, кто была Владимирова мать. А навошта? И он так настроить хочет Рахволода, как кто и на порог вас не пустил. Ах, Ярополк! Ты же родный брат по батьку. А можешь ты не виконать загад? Ты хочешь, как не секни голову? Навел же ваши уши, ваши очи, как в чуте бачить. Это так. Святлее неба край спевают птушки. А на душе у них холодный знак. Князёна светлая, домой вертаться треба. По вёсках пеўні уже давно кричать. Побудем еще трошки. Можно и боль. Але ці ж будзе з гэтага карысць. Мы правялі з тобой тут колькі ночак і ўсё нормально. И он придет. Можа быць. І з'явіцца. Ды я ўжо пасівею. Зараблюся страшную старую карху. Мне сердце шепчет, не иди близко. Всё. Князёна, милая. Да я тебе дивлюсь. Вот ты ж заўсёды строгой была и так размяла. Я и сама дивлюсь. Туманюсь. Я некуда плыву. Павер, мужчины гэтага не любяць. Ад холаду жаночага гараць, ад нашай цеплыні адразу ж гаснуць. Пагрэцца хочаш, астудзі. Я коней прывяду. Так, ехать час. Ехать час. Знову без яго дзень ног надыходзіць. Святы Ярыну, пуцявіны нашы звядзі хутчэй. Хай спраўдзяцца ўсе сны.
А калі мне могу доведеться ляжать на дне с цюдзёнай Литвины, святые Ярыла! И он тебе почув. И нас с тобою свел в этом лесе. Каханы мой! Скажи мне, кто ты? Кто тебе кахает? Откуль ты? Чий? Я твой. А где живешь? Я жив дагэтуль. Дагэтуль был я мертвый. Мяне твой поцелунок отрутил. Но так вертай назад моя отруту. хоче взяти собі. Ні, що ти не, зусім наоборот. Наш князь прошу, що ти ховаєш зброю у тірані. Ти
з ёю захапіць без войска зможеш княства яго. Таму наш князь здаецца сам на твою літасць. Пашкадуй. Дык пра Рагнеду рэч. Змяніць свата, чым я атрымаўся. Так, пра Рагнеду. Князь наш хоча знаць, ці варта прысылаць сватоў сапраўдных, а не разведчыка, якім з'яўляўся я. Пытанне ёсць. Я тут, каб адказаць. А князь у Полоцку яго намеснік? Сам по сабе. І не дае даніну. Адна сім'я, з каго даніну браць? Браты, князь Владимир з Ярополком, ды цяжка іх назваць адной сям'ёй. Так касавурацца нібы чужога роду. Які ж свой род, князь Рогволод? Ярополк старейший, законный князь и нашаток. А Владимир, их батька Святослав, пасля походу добра мёду выпивший, позабавлялся с ключницей своей матки княгини Ольги. Позабавлялся, як воин, а та и не турница взяла, ты затяжавила. Кухни дневной, мовляв, князя, внука твоего у пузе нашел. А тогда уже Ольга отмстилась и усіх шкодовать пожила. Пытаю сына, был с ёй. На малоским воин не был. Ну, коли так, будь расти, як твой сын. Так что, коли Владимир не от Святослава, так и то на полову ключник, на полову князь. Ну, а коли малуша схитровала, то Новгородом теперь уладарить сковород. Доволен. Не цікаво гэта мне. Ён твой сусед. Цяродзім лепш да справы. Два княжества объединенные в одну твоей дошкой могутнейшая сила. Что нас застрашить? Первоможа кто? Зашел бы уже взять твою дочку и бить тебя за тестя и за друга. Нам полацкія правілы дыктуюць пра гэта запытацца і ў князёўны. Няхай да нас князёўна зараз выйдзе. Няхай даруе князь, але князёўны цяпер няма ў палацы. Дзе ж яна? На капішчы богам ахвяры робіць. Князь Ярополк побожностью хваляе. Для жонки якость першую. Так что ж мне не радать его? Маю падзяку. За гонар найвялікшыя. І няхай да нас сватоў пад восень засылае. Лепших на я не привозим. Позволь руку тебе поцеловать, як будучому тестю Ярополка. Здаецца, што на ўсёй зямлі спакой і радасць. Хіба ўжо ранак? Як хутка ноч мінула. Ехаць час. Дозволь тебе яшчэ паслухаць. Да як же развітацца? Як цябе не бачыць і не чуць? Каханы мой. Моя солодкая покута, які
в очі, вусны, волосы. Тебе боги на счастье не створили. Одинная моя на все часы. Бывает. Давай поедем разом. Нет, что ты. Нет. Что ж придумать мне? Как помощь трошки будет. Да ты не помощь. Ты живешь у сердца. Ты мной стал. И ты завжди со мной. Бывай. Давай. Давай. Бывай. Бывай. Нет! Трошки почекай. Ну все! Я думаю, що нас уже шукають, бо батька твій дружинников послав. Дай развитать нам. А кольки ж можна? Та і з усім світом можна розвітатися за гэтый час. Князёвна? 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 Князёвна, очиняй! Ты все лета лохвяру нас принесла. Князь за тебе мне голову сяче. Обдымемся. Опошний раз. Опошний. Покуль сваты заручены весельем и урочистый обход ярили, злучивши руки, разом не быть. Я зараз закричу. Бывай, мой любый. Чекай меня. Чекай меня. Я усё життя. Життя тобі я рила горою. За эту ночь, за счастье, что ты дал. Во мне навіть і князька коня много. Я ж зараз отчуваю себе Бога! Боги твои ахвяру подавали. За частые молитвы по ночах и за бессонье в лесах Надвинских тебе узнагородили. Меня? Тебе, мне и Полоцкий увесь люд. Старейший Святославич Ярополк великий гонор Полоцку зробил, своим жаданием породниться знали. Чему збелел? Я уже не рад. Нет, ласка, батька. Можно я пойду? Ты захворела? Я пойду. Ракета. По полоцких законах треба мне спитаться у дочки про яе згоду. Свою я згоду я дав. Раней меня? Тебе тут не было. Пришлось того. Отмовить было нельзя. Тут князь вез, державный интерес, а ён за ўсё заўжды вышэйшы. Я не за ўсё. Ёсць нешта і вышэй. Я не пачуў, скажи больше зразумела. Нам сердце, батька, дадено богами, как слухать ей закаты. Ну и что? Мое теперь рвется и кричить «не-не». Что не? А то и что Николе.
Для Ярополка жонкой мне не быть. Не спешался згоду дать. Спыніся. Ти з батьком розмовляєш. И с дочкой. Не примушай крошить ее. Для Ярополка жонкой мне не быть. Як батько твой виходить просто хлус, ті болбатун, ті пустозвон дурненький, ні господар для слов і обіцянняв, Рогнеда, ти жартуєш недоречно. Клянчивши, прошу тебя, даруй мне дерзкости и непослушенства, але свое решение отмяни. Я згоду дав, а значить, эта згода твоя так само. Батька, пошкодуй! Не разбурай я рылу подарунок, от гэтых и слезьми зальемся мы. І що ж подарував тобі Ярима? Кохание. А ты козу что? Какая? Неземно ты, холопки хай какают, дурноту эту выкинь с головы, кто б ён не был, шагає Ярополк. Мне не дочакается никто, прочь я хуй. Нахабиться молчать! Разместилась от любови батьки, ежели будешь голос поднимать! Всем святым молитвы. Маю доволі! Князёну верхний тером отрядите, и там поставьте варту, как никто не мог зайти дозвол не отримавши. Иди, рихтуйся, бо с воды приедут! Про слезы, бачу, я отчай беды, а больше раз прошу. Ну все, иди, а ты я служанку приряди. Пошли, Рогнеда, слухать батьку треба. Про слезы, бачу, я отчай беды, а больше раз прошу. Восемь дочки, одна для батьки радость, як не ховай, спокусять и скрадут. Все, что только ведаешь, скажи. Да я и больше сказала. Только что Куда с недел мы ездили? молиться. И кто молится вам? Да помогал. Някай дарує, князь, не розумію. Кажи, с кем сустракалась Рогнеда. Ці мне покликать прийти с бізуном. Не ведаю. Кажи. Не ведаю. Не ведаю. Не ведаю. Не ведаю. Не ведаю. Не ведаю. Князь Пашкану, Рогнеда мне як мать, як сестра, як мне не брата. С кем она была? Кто-нибудь с палачан? Я ведаю.
і я. Яна зустріла влітку випадково, коли дівчата женяться з Ярилом, пригожих один знатного хлопця. То й он такий. Кажи. Не віддаю. А правда був чисто. Сватов своїх пообіцяв прислати. Кажи. Владимир. Коли сваты приедут до меня, замест яе, ты им скажешь нет. Усім вина і п'єм за палачанку, за світлою князем. Яна тут хутка буде, господиня. І коли есть жонка Перуна, то наша, а ніколи не сеструет. Перед дядька на колени, я ж на коленях шаг поднесу. Уже, Владимир, что ты робишь, князь на коленях? Слухать! Бо я князь, и кажу перед дружиной, был дурнем, что не слухаюся тебе, а надалей клянуся, буду слухать, хоть загадай ходить на лане. Вставай и сороки! Выпей до дна заплача. З якої нагоди злазив ти гуляв? І за якою пити палачанку? Я вже знайшов. І хто вона? Князем. По пригожості, може, і князьовна. А рот який? Я ж кажу, дядька! Род князький, по пригожости. Я на народу князького, богиня. Неужели это Рагнеда? Так. У сваты могу я зараз ехать! Злуюсь я, что ты учора не поехал. Олегу это винен только я. Только я. Дозволь мне денежек! Як богах учей. Збирайте шкури лепших горностай. Куница, бобров и золото и сребро. Грузите бочки грецкого вина. Наденьте завтра лепшие обратки. Почистить зброю! Вычесать коней! Себе княгиню едем сдобывать. Есть батька у Новгорода. Хутка буде мати.
все як на коляни. Музики, скоморохи, гусляри кидають гроші. Поет жебраков дають усім багаті дарунки. Рахнетов славить. Пригляди ее. Ты тут, Любава? Выйди до меня. Я слухаю. Ты все докладно зробишь? Ты все запомнила? Даруй, любий князь, пусти мене, пусти мене. Ти інший загадай, даруй. Все зробишь ты. Все зробишь ты. На серце вечав, і працювання жудості і горі. Иди, распили, будь готова. не залишить. Иди. И про хвилину будь готова. Это сваты по Полоцку идут. Это как же? Это тебе. На что? Я уже давно сосватана, я Але законы Полоцкого князства принять сватов гостина потребуют и дать отказ им. Что ж, даю отказ. Ніколи я не буду жонкой Ярополка. Худшая двина на полдень потяжи, а за зимой надыйдет злая осень замест весны, а потом снова зима. Сваты не Ярополка. Владимир, коханий мой, де ж я тільки ти був? Я удвоя за тиждень постарела. Сюди, сюди, мой любий, я твоя.
Мы заблудились в твоих лесах и пущах, и промочили ноги в двине. Дозволь нам, княжа, трошки просушиться, у горле сухо, ломить у спине. Голос гостям заўсёды вельмі рады. За стол прошу. Прошу мне рассказать, з якого краю вы и кто теперь за князя в вашем родном крае. Мы из Новгорода города. Стоит твой город, коля озера имения. Князь Владимир сегодня княжит там, и он Святослава сын, и сын молодший, и вось не так давно по нашей просьбе пришел на новгородский он посад. Живем теперь счастливо и богато. Да нечто князь почал наш словать. Что ж здаровся з ним? Одночі ехал он коля Полоцка, и нечто уподобало твоим князством. И за это нечто готовы княжество родное отдать с людьми, с богатым, с твой шлях постели. Ну так скажите, что это за нечто? А то я, что батька больше за все шанує. Так любить пестить, але все ж отдасть, коли надыдет час. И будем рады, что это нечто некому отдал. Разгубленный я трохи. Нам до дома, сватов еще у князя не было, князя вона своего слова не казала, ты скажа хай. По полоцких законах яна повинна з сватом розмовляти при батьку. Нехай до нас князьовна зараз вийде. Я свого князя зараз розумію. Тут може загореться навіть льот, і старець мудрий зможе розум стратить. Графнеда, князь Новгородский Владимир оказал великий гонор Полоцкому княжеству и тебе. И он просит тебе стать ягоной жонкой и княгиней Новгородской. Пытаюсь, что откажешь ты посланнику князю Владимира и свату? Кто? Батька у Владимира был? Славный Святослав был, сын Игора и Ольги. Ну, а мать? А матерь была простой девчиной, цнотливой, стиплой. Князь ее любил, и сына задавал в семьи, я князя. По стародавнім звичаю я мушу предшлюбному ложему мужа разувать. А як мне разувать рабыни сына? Он князь и Святослава сын. Як Ярополк, але у того была княгиней маті. Была княгиней маті и у меня. Верба каля вербы растит полю. Дуб каля дуба. Я сосны сосна. Нет, это князю так и передать? Я же тебе какая гнева! Он трижник, он не спит ни для высшей богов солнца! На руте я пойду. Иди, дочка. Я на все
щиро серцем говорила. Розбило тільки серце нам усім. Туман повсюдно. Зникло сонце з очі. І в общем світі господарить ночь. Чому ти змрочний? Змрочный. Ты не змрок. Теперь на моем сердце злая темень и чернота. Нам наплевали в твар. Принизили и жестко растоптали, як же врагов прогнали со двора. Послал меня Владимир Доровненый. Отмовила! Сказала, что я рад. А рассуждать раба она не будет. И он я дурак, и он закоханный. Да знается, то распочне войну. Мой верный Бог, пора, что мне родить? Все расскажи. Ты больше придумляй. Как князь отчув образу, як мужчина. Как у отцу от злости помутнело. Как сам Перун на сердце загремел. Тогда отцу явил себе зубром. Только зяброк роги свои зломить, тискнуть шию ворогу. Почне войну! Нехай и починає. Нехай починає. Всім закоханим Бог допомагай. Всім закоханим Бог допомагає. Бывай, Бывай. а за пораду дякую. Что, Сивый?
петлі я не достану. Отрезала ножом свою косу. Без волосу смела себе вину. Кабы сюди я зайшла. Дочушка, что ты чуешь? Владимир, я наступаю, поверьте, может, цейкинется у двину. Князь, есть закон Богу, закон одвечный, коханню суперечить небеспечно. Любой закон порушить можно князю, как только слово князькое стремать. Утопится! Я утоплю тебе! За что? Что не ответила князевну. Неделя на недельница остынь. Кохание с часом от разлуки с ей. Гляди, как не было беды. Иди отсюда. Ночь обнимает корень твой, ты засынаешь, и долонь мою стискаешь. Спи, что было вчора дробязі, завтра устанеш, стой ноги, і ти убачиш. Гэта трывога. Хутка стихне, наступить светлые дни. Треба троху нам почакать, вось убачиш, успыхнуть огни. Ночь обдымае город твой, ты засынаешь, и долонь мою стискаешь. Что было вчора дробязі, завтра побудять промені, і ти убачиш. Як самотна у гэтым краі толькі буру шклянцы вады, а зоркі, облаки рака и теплый стакан молока. Як-нибудь помочь тебе накладно заснуть, есть поема сон, но им не дом. Пусть сын пришел, и я имею 4 год, и мама и тата вечеря год, маки ручки теплые огни. Что спишь ты мне, это твое дыхание. Слухаю и засыпаю сам, слухаю и засыпаю сам. Ну что, ну як ти там? Ні. Ніколи не повірю. Нехай не тільки ти. Усі бої передо мною засвідчать її слово. Що це буде? Страшною хлусньою. Я розсувать трави нічого не буду. Береза хай росте коля берези, дуб коля дуба, для сосны сосна не ровнее. Молчи! Я помолчу! Кричить мое скривавленное сердце и сердце твоей матери. Принижение богатыми было. А это твоя
не князью, смел и раб. Червяк поганый, надумався попнуться в женихи. Так скандить княжество наше и тебе, и выбрать Ярополка. Ярополка, она сказала так. Не, неправда, неправда. Потому что мне молить, ибо не я молю тебе послать сватов полоц. Поспел ей Кинелюч рассказать, кто народил тебе, кем была малуша. Паскудный князький гонор разыграл. И потягнул я до Ярополка. Я на Ергону дуя, перед тем, як буде ноги поднимать у ложку. Я раб. Я раб. И сын рабыни. Рабам не дозволяється кохати. Яни кохання здобувають сили і творять безсоромно на очах життя для всіх святую таємницю. Я рад. Я рад. І я хочу князевну. Я на мене не хочу розувати. Я і обути ее я брежу коси. А полцак подмочил все. Под огонь! Хай этот город упокутан сгинет! Рахнету мне! Остатней дружине!
ляжешь спать. Ты, Владимир, раб и сын рабыни. В твоем сердце зверь, а не любовь. Отдай мне эту жизнь, только ведай. Я твоего сына потом народжу. И он будет поскученным. А полоцкая кровь, что у двину теперь стекает, выйди с твоих нащадков. Я ее прокляну. Хай будет смаху их на кровь братом. Батьку, зятю, своих сябров и близких. Они сподолить эту самого часа. Не завтра, не позавтра, а николи. Не иметь им счастья и добра.